Ford Focus 2, другая машина, вид снизу на рейку. Смотрим с правой пассажирской стороны. Вал не болтается вообще, то есть втулка цела. Вот вид слева. Здесь вообще легко страхиваться рукой. Можно, конечно, затянуть рейку. Ну, так обычно делают перед продажей. На некоторых машинах, которые приезжали, вал вообще рукой стронуть невозможно. И все равно рейка стучит по краю. Выход только ремонт.